They were the, in Europe, the top distributors of books. И в то время они были в Европе лучшими распределителями книг. In England, we were not so successful, but we had a party. We were constantly traveling every town and village. В Англии мы были не настолько успешными, но у нас также была группа Санкиртана, и мы путешествовали по всем городам и деревням. And I remember, Srila Prabhupada, that you wrote us a letter expressing your thanks to the devotees on the party for distributing books. Я помню, Шрила Прабхупада, как вы написали письмо благодаря всех преданных нашей группы за их распространение книг. You said that it must be very cold there. Sometimes you may not get proper sleep or proper food. Вы писали в этом письме, что иногда, наверное, тут бывает довольно холодно, и у вас нет хорошего места для ночлега и хорошей пищи. But nevertheless, because you're getting so much transcendental pleasure from the activity of serving Krishna and distributing Krishna consciousness, you're not at all bothered by this or troubled by it. Но тем не менее, потому что вы испытываете трансцендентное наслаждение от проповеди сознания Кришны, все это вас не беспокоит. And thus you have surpassed the feats of millions of so-called transcendentalists and yogis and come to the highest stage of surrendering to Krishna. Итак, вы уже превзошли миллионы так называемых трансценденталистов и йогов и поднялись на уровень полного предания себя Кришне. In 1973, I was sent to Ireland to open the first temple there in Dublin. В 73 году меня отправили в Ирландию, чтобы открыть первый храм там, в Дублине. Again, we were living in a van and distributing books and doing Harinam every day. И опять мы жили в автофургончике и распределяли книги и проводили Харинамы каждый день. The Harinam attracted so many people that huge crowds gathered in the central street of Dublin, O'Connell Street. И эти харинамы привлекали так много людей, что огромные толпы собирались прямо там, на центральной улице Дублина. And this was reported in the front pages of the newspapers. И об этом писали местные газеты на своих первых страницах. So the police didn't like the traffic being blocked, so they arrested us. Полиции не очень понравилось, что возникали препятствия дорожного движения, и нас арестовали. And the first time the judge sentenced us to go to the Mountjoy prison, one of the most demonic prisons in Ireland. И вначале судья отправил нас в тюрьму Mountjoy, которая была одной из самых таких демонических тюрем в Ирландии. Fortunately, we were able to pay some fine and get released. К счастью, мы смогли заплатить штраф и освободиться. Then the newspapers began criticizing the judge and the police. Why you're troubling these innocent Hare Krishnas? И после этого газеты начали критиковать полицию и судью. Зачем вы причиняете беспокойство этим невинным ребятам из Харе Кришна? So in this way we started the first center in Dublin by your grace. Таким образом, по вашей милости, Шрила Прабхупада, мы основали первый центр в Дублине. And after a few months I was sent back to London to be the temple president of Berry Place. И через несколько месяцев меня послали обратно в Лондон, чтобы стать президентом храма на Berry Place. Later, Prithu Prabhu went to Ireland. Позднее Прithu Prabhu приехал в Ирландию. And he developed the preaching very greatly there. И он там очень мощно развил проповедь, including obtaining the beautiful temple on the island of Inishrat. В том числе они смогли там получить прекрасный храм на озере. Where he established Sri Sri Radha Govind. I was very fortunate to attend the installation ceremony of Sri Sri Radha Govind, which was 25 years ago, I think, 1986, also in the summer, August. This month, 25th anniversary. И там, в этом храме, на острове, они установили прекрасные божества Радхи Говинды. И мне повезло, я тоже приезжал туда на инсталляцию. И это было ровно 25 лет назад, в августе 86 года. And also, Prithu obtained a very nice building in Belfast, which is a city where I was born. И также Prithu Prabhu смог получить прекрасное здание в Белфасте, в том городе, где я родился. And
there installed Sri Sri Radha. Radha Mata were installed earlier in the... So the presiding deities there are Sri Sri Radha Mata. So anyway, I was then asked to be president of London. Так иначе тогда меня попросили стать президентом лондонского храма. And that time also, Srila Prabhupada, you came to England and stayed there for 2 months. И тогда Шрила Прабхупада, вы приехали в Англию и провели там целых 2 месяца. So we would, you would give, actually we had just obtained the Bhaktivedanta Manor. Мы как раз тогда получали Бхактивиданта Мэннер. We had the good fortune regularly to go from the London City Temple to hear you at the manor, and sometimes you also came to London to give lectures. И тогда у нас была великая удача, мы регулярно ездили из нашего храма в Лондоне в Бхактивиданта Мэннер на ваши лекции, а иногда вы приезжали к нам в Лондон и читали лекции там. In Janmashtami of 1973, you installed the deities of Sri Sri Radha Gokulananda. И на Джанмаштаме 1973 года мы установили божества Шри Шри Радха Гокулананда. And the next day we had the good fortune to attend Vyasa Puja in your presence. И на следующий день нам выпала великая удача посетить Вьяса Пуджу прямо с вашим участием. So then on Radhashtami you also came to the London temple, very blessed temple. И на Радхаштаме вы также приехали в храм на Very Blessed в Лондоне. And you said that every devotee should pray to Radharani for her mercy to be engaged in devotional service of Krishna. Вы тогда сказали, что каждый преданный должен молиться Шримати Радхарани о ее милости быть занятым в преданном служении Кришне. Radharani is very merciful. She likes to bring devotees to Krishna. Радхарани очень милостива, и она любит приводить преданных к Кришне. She will say to Krishna, this devotee is a very nice devotee. He's an even better devotee than I am. И она говорит Кришне, этот преданный, такой замечательный преданный, он даже лучше преданный, чем я. She is the emblem of purity and humility. Она олицетворение чистоты и смирения. Just as you yourself also are, Srila Prabhupada. Так же, как и вы сами, Шрила Прабхупада. You never took credit for yourself. You always gave the credit to your spiritual master and also to your disciples. Вы никогда не считали что-либо своей заслугой. Всю заслугу вы отдавали вашему духовному учителю и вашим ученикам. Even though I was the temple president, I couldn't restrain my traveling nature. So we used to go traveling, distributing books all week long, and just come back on the weekend to see to a few managerial matters. Но даже когда я был президентом храма, я все равно не мог обуздать свою любовь к путешествиям. Поэтому всю неделю мы ездили, исполняя книги, и только на выходные мы приезжали в храм, чтобы посмотреть, как там идут дела. In 1975 I was sent to India, as you have been requesting, for devotees with British passports to come there, as we didn't need visas. И в 1975 году меня послали в Индию, потому что вы тогда просили, чтобы туда приезжали преданные с британскими паспортами, которым для этого не нужна была виза. And you asked me to manage the temple in Juhu, Mumbai. И вы попросили меня управлять храмом в Джуху, which was under construction at the time. Который в то время только строился. But I must admit it was very difficult for me to stay in one place and go every day to the lawyer's office, accountant's office, municipal office, etc. Но я должен признаться, что для меня это было очень сложно находиться на одном месте и каждый день посещать какие-то конторы юристов, правительственных чиновников и так далее. So I began to get the desire to return to England and go traveling, distributing books. И у меня возникло это желание вернуться обратно в Англию и продолжать путешествовать и писать книги. I remember you called me in your room when you heard about that. Я помню, как вы позвали меня к себе в комнату, когда вы узнали об этом.
And you said you have to stay here. You're needed here in India. И сказали: нет, ты должен оставаться здесь, ты нужен в Индии. Then you said, what do you like better, book distribution or temple management? И потом вы спросили: а что тебе нравится больше, распределение книг или управление храмом? And I said, book distribution, Шрила Прабхупада. Я сказал: распределение книг, Шрила Прабхупада. So you said, just manage the temple for some time. After that, I'll teach you how to distribute my books. И после этого вы сказали: ну еще поуправляй храмом какое-то время, а после этого я научу тебя, как распространять свои книги. Full sets of books in all the universities and libraries. Как распространять полные комплекты книг в университеты и библиотеки. So, sure enough, after a few months, some devotees came from the West to teach us how to do this library distribution. И так и получилось. Через несколько месяцев приехал один преданный из Запада и научил нас тому, как менять книги по библиотекам. And by your grace, I had the opportunity to join this traveling library party. И по вашей милости у меня появилась эта возможность присоединиться к странствующей библиотечной группе. So again, my traveling nature was able to be engaged in your service. И таким образом снова моя любовь к путешествиям смогла быть занята в служении вам. And we traveled all over India and distributed your books and visited many holy places. Мы путешествовали по всей Индии, разделяя ваши книги и посещая множество святых мест. And we were able to distribute books there in those holy places. И мы также умудрялись менять книги в этих святых местах. And regularly we were able to meet you and have your darshan. И у нас была регулярная возможность встречать вас и получать ваш даршан. You always love to hear what the scores of the book distribution were and what the professors were saying about your books. И вам всегда очень нравилось узнавать сводки распределения книг и узнавать, что говорят профессора о ваших книгах. After we finished traveling to all the different libraries in India, then we began to travel to nearby countries like Sri Lanka, Bangladesh, Nepal. И после того, как мы закончили нашу работу с библиотеками в Индии, мы начали путешествовать по окрестным странам, таким как Шри-Ланка, Бангладеш и Непал. I had the idea then perhaps to start some temples in Bangladesh and Nepal. И тогда у меня возникла идея основать храмы в Бангладеш и Непале. When you heard that, you called me in your room and said, that is the right decision, go to Bangladesh immediately. И когда вы узнали об этом, вы позвали меня к себе в комнату и сказали, это правильное решение, отправляйся в Бангладеш немедленно. You yourself actually visited Bangladesh during your Grihastha days. Вы сами, Шрила Прабхупада, посещали Бангладеш еще в ваш период жизни, Грихастхи. So you knew the potential for preaching there. Поэтому вы знали, какой там огромный потенциал для проповеди. One Swami, Gargamuni Swami, he had 6 Mercedes vans, which we were using for library distribution. У одного из Свами, Гаргамуни Свами, было 6 автобусов Mercedes-Benz, которые мы использовали для работы библиотечной группы. But they only had temporary importation permits for India. Но у них было только временное разрешение на въезд в Индию.